Пане Романе, вчора ми з вами згадували і розповідали нашим глядачам, що використовували на 2 серпня наші сили оборони Атакамс. і зараз вже є підтвердження. В першу чергу давайте подивимося наші сили оборони, продемонстрували, як вони запускають ракети Атакамс. Знищуємо ворога разом з дикими шерсть. Заявлено, що це ЕМДЖЕМ 140 АТАКАМС і загалом відомо, що влучили вчора також і в комплекс дивізіон С-300. Хочу вас втатися. Я так розумію, що інтенсивність роботи по ППО ворога в Криму продовжується, і чи можемо ми сюди прив'язувати появу f 16 Чи матимуть вони змогу працювати в цьому напрямку, зважаючи на ті ракети, які обіцяють нам США до винищувачів? Противодействовать F-16 россияне могут ну, основными тремя способами. С земли по ЗРК переносные зенитно-ракетные комплексы. От них уйти можно либо предельно малыми высотами с большими скоростями, либо высотами больше 5 километров. Естественно, авиации противника здесь уже работа должна быть комплексной. И зенитно-ракетных комплексов наших F-16, и летающих радаров такая наступательная триада для того, чтобы отодвинуть российскую авиацию и ударами по аэродромам ее базирования, также отогнать ее дальше на восток, чтобы у них подлетное время было намного больше. чем работа подлетное время наших тех же F-16. Ну, естественно, зенитные ракетные комплексы надо уничтожать, те, которые расположены в Крыму. Чем вот сейчас и занимаются вот эти, допустим, ракеты, сейчас этот пуск такой, феерические, которые показывают, как работают ракеты атакам с по уничтожению ПВО противника для завоевания превосходства в воздухе, как раз для того, чтобы потом могли работать F-16. Пока идет подготовительная работа. F-16, скорее всего, в, в первую очередь будут, э, если начнут работать по э, Крыму, они начнут работать ракетами «Харм» или «Гарпунами». Гарпунами по э, кораблям, которые там еще где-то стоят в доках, э, типа ремонтируются или остатки, Черноморского флота этих сопроводительных суден. Либо работать теми же ХАРМами, но это против локаторов противника, против зенитно-ракетных комплексов и локаторов системы радио, радиотехнических войск России, еще оставшихся на этих рубежах. Плюс ХАРМы могут работать по системам управления, по, по любому радиосигналу, как таковому, доразведанному. И это F-16 как раз чем хорош в этом смысле, потому что Летчик может управлять самой ракетой Хан, перенацеливать, принимать решения на ее работу. Ну, то есть намного функциональнее. Поэтому, я думаю, как раз идет подготовка к использованию F-16 по, как минимум, по западному побережью Крыма. Заход со стороны моря возможен. Сейчас мы контролируем вышки Бойко, А это значит, у нас есть такой серьезный рубеж уже ближе к Крыму по контролю мы не дали возможности развернуть российские станции слежения на этих вышках. Бойко развернули свои следящие системы. Ну, естественно, все ближе и ближе к западному побережью Крыма. Крым будет освобождаться с помощью дальних средств поражения. Это очень важно. Уничтожить сначала российские, э, российский флот. Флот мы уже убрали. Он разбежался, как тараканы по плинтуса уже говорили неоднократно. Сейчас занимаемся ПВО, потом займемся авиацией. Дальше Военными объектами в Крыму. То есть освобождение Крыма может происходить от войск Российской Федерации с помощью дальних средств поражения. Это оптимальный, самый оптимальный подход именно к такому роду мероприятий. После того, как Крым будет зачищен от основных военных объектов, после этого может начаться наземная операция в зависимости от наличия сил средств уже в наших наземных войсках. Пане Романе, до речі, ми вчора з вами згадували е, Джефі Фішера, колишнього е, у відставці та е, військового США. І він казав про те, що Білий дім прорахувався, бо, можливо, він е, цілеспрямовано це робив, тому що мало достатньо часу, аби навчити пілотів е, від 90 до 120 на ту кількість авіації, яку нам мають передати, а натомість є лише 10-20. І сюди ж Джефі Фішер цей каже, що. Цілком реально при бажанні можна е, залучити в Україні так званий іноземний легіон пілотів. Це е, пілоти з стажем, які мають багато тисяч годин пілотування на f 16 е, Він навів, наприклад, для прикладу це китайські тигри, так званий Легіон Тигри, які є в Китаї, і згадав Першу Другу світову війну, війну де також використовувалися іноземні легіони. Та й давайте будемо відвертими, Пане Роману, нас же ж воюють іноземні легіони е, в піхоті, та, використовуючи. Це ж что, сама по сути. А в пехоте больше 10 тысяч у нас сейчас представителей иноземных ну, представителей иноземных государств, можно так сказать. То есть других государств выполняют боевые задачи, заключив договоры с именно в иностранном легионе, легальные договоры они получают зарплату, денежное содержание. Они, они определены как. Люди допущены к выполнению боевых задач, работая с техникой и так далее и тому подобное. Причем по от, от, ре, результатам их работы и по отзывам наших военнослужащих и, тех, и командиров этих ребят, воюют очень хорошо. Специалисты, это та можно так сказать, это та профессиональная армия, о которой я всегда говорю. Профи должны привлекаться к выполнению боевых задач. Профессионалы, которые знают, как, как работать в СТАУ, как работать со стенгерами, как работать с теми же танками, и так, и так, БМП и так далее и тому подобное. Это должны быть профи, которые воевали годы и не просто там учились, а именно воевали. Таких и привлекают. Привлекают к выполнению боевых задач. И не только, еще раз повторюсь, сухопутки. Так же само можно работать с привлечением таких же профессионалов для выполнения боевых задач на тех же F-16 или на любой другой авиационной технике, на Апачах, на Миражах, на, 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 на тех же Грипенах. То есть, в принципе, это вообще никакая не проблема. Тем более, а тем более инженерно-технический состав. Тут вообще никаких вопросов нет, потому что базовые аэродромы, они в глубине Украины находятся, и по большому счету там можно разворачивать такие, такие иностранные легионы. Это надо было делать еще два года назад, честно сказать, еще и 10 лет назад можно было эти вопросы решать, понимая, что впереди однозначно большая война. Поэтому, если вы хотите что-то сделать, вы ищете возможности. Если не хотите этого делать, ищите причины. Белый дом нашел причину, как нам не давать F-16. Они не разрешили использовать на F-16 вот таких привлеченных летчиков. Инженерно-технический состав Дело о том, что самолет сам по себе это довольно-таки сложная система, которая под постоянным контролем должна быть инженерных служб, причем гаранти гарантирующих его работу. иначе без этой гарантии, естественно, лицензионные механизмы должны использоваться, и летчики лицензионные, и техники лицензионные. Отозвать лицензию, если без разрешения использовать летчиков и инженеров в таком режиме США могут в 3 секунды, и летчики потом решат, лишатся инженеры просто уже на заработка, а может быть еще чего-то. Потому Соединенные Штаты, да, опять же, не США, это вот неправильно. Извините, это белый дом, это Байденовские сопляжуи, которые, скорее всего, вошли в контакт с Москвой и э, создали, э, нашли кучу причин, чтобы не передать нам самолеты. Они э, третий год нам их не передают. Сейчас говорят, что у нас самолеты есть, это как сутки их, их не видно, но они есть. Но ну, вот примерно так. И это вот только сейчас началось. Еще говорю, еще не было подтверждения как такового.